Вот такой вот дебильный стук. Со стороны ремня ГРМ. Такое ощущение, что кусок металла или болт где-то барахтается. Снимал крышку ремня ГРМ, ничего особого не заметил. Ремень вроде в порядке визуально. Но звук доносится снизу. Возможно, это все-таки помпа. Крыльчатка отломанная или еще что-то. Подшипник как-то странно. По мере нагревания стук пропадает. Снимал ремень привода генератора и кондиционера. Стук все равно остался. Так что буду заказывать ремень ГРМ, помпу, ролики. Буду менять, смотреть, что дальше. Opel Astra 1.6. 16 клапанов. Пробег 190 тысяч. Последняя замена была 133 в 2013 году. Сейчас 18. Так, пробег 183 тысячи. Не знаю, слышно ли отсюда? Так. Хер поймешь, блин. Даю газу, стук усиливается. Такой неритмичный. Барахтается что-то. По мере нагревания машины стук практически пропадает. Не знаю, ладно. Буду разбираться, в следующем видео выложу результаты.